І знову якось дуже швидко пролетіла ця година. А ми з тобою знову не завершили ту розмову, яку почали на початку. Сьогодні, з самого ранку, ми почали говорити про хобі, про зимову рибалку і про, ті, про ту небезпеку, яка чекає нас сьогодні на кризі. Тож я вирішив, щоб до нас сьогодні доєднався експерт цього питання. Він є професійною рибалкою. Я думаю, що саме зараз до нього вже зателефонують і ми зможемо з ним поспілкуватися. Ми з тобою вже розібрали деякі моменти, що Бою, треба брати для того, щоб обезпечити себе від якихось надзвичайних ситуацій, тобто ніякого алкоголю. Це по-перше, по-друге, обов'язково собою брати деякі речі, такі як ніж, мотузка і, наприклад, пішня це така штука, якою перевіряють товщину льоду. Тож, і головне вудочки не забути. Головне вудочки не забути, Так, тобто щоб не забути, навіщо ви взагалі прийшли. Сьогодні з нами є експерт, професійний рибалка Бастриков Олександр Володимирович. Александр Владимирович, доброе утро Алло, доброе, да, да. доброе утро Доброе утро. Спасибо огромное, что нашли немножко времени для того, чтобы пролить свет на те вопросы, которые нам тут с Александром были интересны. Вот сейчас э, лед уже потихоньку начинает замерзать на водоемах. Скажите, вот как ситуация в этом году? Меньше людей проваливается или все так же, несмотря на то, что пр проводится вот такая вот э, разъяснительная политика? Вот, э, стало лучше или так же все осталось на своих местах? Ну, в этом году зима ранняя, угу. мороз резко ударил, лед как бы стал, ну, буквально там за пару дней, а знаете, что если лед, ему нету никаких вредных факторов, типа снега там, осадков всевозможных, да, угу. то он замерзает монолитно и... Достаточно толщины 5, 5 сантиметров, чтобы уже ну, просто не провалиться. То есть в этом году очень хорошее намерзание льда, и как аварии у людей было очень мало. А какие советы вот вы как специалист, как профессиональный рыболов, можете дать таким вот новичкам, как, как мы с Александром, вот, что в первую очередь необходимо с собой брать на лед, чтобы понимать, что у тебя есть надежная опора? Понятно. Есть такие понятия, как первый лед. Есть понятия, как последний лед. Да? Угу. Сейчас у нас первый лед. Тут важно понимать, что первый лед, он может трещать под ногами, но, но провалиться практически нереально. То есть вы не провалитесь. То есть бояться этого но. не стоит, да? Не стоит. Он будет трещать, это страшновато, конечно, поначалу. Потом, потом привыкаешь. Пишня, пишня. Самое главное на первый лед это с собой брать пишню. Так, что Пробуйте еще можно? Лед, если пишня просто ставить ее на лед, ну с небольшим усилием, да, если uh -huh. она проваливается с первого, как тычка, да, то значит этот лед уже опасен, он меньше 5 сантиметров. Uh -huh. Понятно. Какие еще предметы лучше взять? Что можно такое необходимо прихватить? И, не знаю, может, родственникам нужно сообщать, куда ты идешь там или как-то, не знаю. Ну вообще, Лиц. вообще, да, на зимнюю рыбалку в одиночку лучше не ходить. Mm -hmm. Обязательно какой-нибудь компании, там 2-3 человека или больше, меньше алкоголя, потому что в основном все трагедии на воде, они исключительно от алкоголя. Понятно. А как, как быть, вот с озерами все ясно, там никаких ни течений, ничего нету. Лед замерз, стал, вроде все нормально. Есть какие-то особенности, куда лучше не ходить? Я не знаю. Вот лучше ближе к камышам держаться, там или смотреть нам ну, на, на каких-то как птиц как раз, там, или как еще как чего-то. Вот под камышами лед всегда слабее. Ага, вот так вот. Такие нюансы есть все-таки. Да, то есть он как бы, ну, не то чтобы намерзает, просто сами камыши они не дают ему возможности там хорошо намерзнуть. То есть на открытой, на открытых пространствах mm -hmm. э, лед как бы крепче получается, а там он более такой, ну, не, не дробленный, не то чтобы дробленный. ну, что-то типа такого. А вот э, вы как профессиональный рыбак с собой берете какие-то э, не знаю штуки какие-то вот вдруг вот провалитесь не дай бог вот что делать при, в такой ситуации при обморожении не знаю там какие-то все-таки зима на улице что как как спасаться от этого дела что-то подскажете? Как спасаться? Если человек неопытный, то он не застрахован, он провалится, потому как там не понимаешь сразу, как как ты уходишь под лед. Угу. Вот. А если уже опытный, то сразу падаешь на спину. И очень часто получается так, что ты просто выкатываешься оттуда, даже, даже практически не замочив ноги. А, вот так вот бывает. Да, то есть есть, есть по собака, конечно, но это только с опытом приходит. А есть, а есть какие-то, не знаю, школы для того, чтобы научиться, как, как правильно там проваливаться, не проваливаться. Сейчас таки варто кілька разив провалиться, чтобы научиться. Да, подать, да чтобы... Вот, вот это вот интересно. По-любому, варто несколько раз провалиться. Пока не научишься. По-другому по тут никак. Потому что оно всегда понимаете, оно всегда неожиданно это случается. Я понял. То есть, для того, чтобы заняться серьезной вот такой зимней рыбалкой, нужно сначала прийти на мелководье, попрыгать, там провалиться под лед, понимая, что у тебя там по пояс воды, что сильно там опасности не будет. Прочувствовать, как это, когда у тебя выше колена все в холодной воде, температура, которая 1 градус, и уже потом можно решить, нравится тебе рыбалка или нет. Правильно я вас понимаю? Нет, оптимально это ходить с кем-то, то есть не в одиночку. Тогда можно будет все понять. Но... Потому что рыбалка зимняя, она может быть с рыбой, может быть без рыбы. Вы знаете, я тут, наверное, позволю себе не согласиться с вами, потому что один раз, первый раз, точнее, в своей жизни, я пошел на зимнюю рыбалку с профессиональным рыбаком, и мы зашли на середину водохранилища, я понимаю, что лед начинает под ним гнуться, и вот такая ситуация, что пешня уже с первого раза вот пробивает этот лед, а он такой говорит, да, ничего страшного, и потопал, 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 я такой разворачиваюсь и понимаю, что я стою посредине огромного водохранилища, но я все-таки не рискнул за ним пойти и вернулся назад. Поэтому, знаете, идти... И пробовать это тоже, наверное, вариант не самый лучший. Ну, если с вами был опытный рыбак, как видите, он же не провалился. Ну, знаете, я, Может, я можно не готов было не был не так... Не, не, не готов был играть с ним в карты, вот так вот, провалюсь, не провалюсь. Я лучше решил назад, назад, назад и вот так вот. Ну, хорошо, спасибо вам огромное, Александр, за то, что уделили нам немножко времени. Мы теперь будем принимать решение, рыбачить нам или нет зимой. А можно сейчас запитание, От э, сколько часов вы звыкали до того, что под ногами лит трещить, и это нормально? Вы вот, знаете, обычно это, когда выходишь первый раз в сезоне, он, как правило, трещит. Обычно вот этот страх проходит где-то к обеду. 2 часа два-три. То есть, сначала, когда но человек, он же так устроен, что он рано или поздно вообще к всему привыкает. Поэтому проходит несколько часов, и человек адаптируется. Ну, первый лед, он не страшен. Самое опасное, это, конечно, последний лед. Потому как он не трещит, ты просто становишься как в бездну, и все. И сразу уходишь без предупреждений, без всяких. Mm -hmm. Вот это уже опасно. То есть лучше, да, вот. лучше сейчас начинать рыбачить, а вот уже это ближе конечно, к весне. Сейчас, сейчас без проблем. Сейчас лед нормальный, больше 10 сантиметров. Ясненько, пасі вам огромна за те, що уділили нам нінукрівні. Хочу нагадати нашим слухачам, що з нами сьогодні був Олександр Володимирович Бестряко. Він є професійна рибалка. Тож будьте обережні, тому що ніяка риба в будь-якому разі не коштує вашого життя. Ну а ми побачимося з вами вже в наступній годині за чашкою кави і жовтою пресою. Тож до зустрічі.